ваша позиция видения проблемы, чем хуже, тем лучше. Я врач и всю свою жизнь представил стола. И для меня самое главное дело жизни – это заботиться о пациенте. И я сказал слова благодарности Министерству здравоохранения за то, что они э, сумели перераспределить потоки, найти возможность э, передать э, Академии наук те препараты, которые у них сегодня есть, и они смогут каким-то образом пролонгировать возможность проведения нашего тендера. Что здесь ненормально? И то, что все силы и средства в стране направлены на то, чтобы эту ситуацию решить, и мы пытаемся привлечь всех к этого вопроса. И сегодня я хотел бы, и правильно я доставил на свои слова, что я благодарен и всем ведомственным и неведомственным структурам. Я благодарен всем общественным организациям, которые нам, нам, нас поддерживают в этом плане. Я особенно благодарен прессе, которая постоянно создает ситуацию внимания к этому моменту, для того, чтобы всех э, чиновников сводить и обратить внимание к самому главному вопросу ⁇ это жизнь каждого человека. Мы все работаем в безумном напряжении. У всех есть проблемы, и не только у нас в стране. Вы знаете, что сегодня экономические проблемы ⁇ это основе всех стран. И не только у нас в стране такая ситуация то смертность растет от многих. А онкопатология смертность растет во всех странах. вирусные различные инфекции во всех странах ситуация ухудшается. Стоимость диагностики и лечения этих сложных заболеваний с каждым годом все более и более растет. Приведу пример просто. Если 20 лет тому назад с помощью антибиотиков легко лечился любой туберкулез, и у нас в стране вообще уже заявили, что туберкулеза нет, то есть сегодня есть антибиотики резистентной формы туберкулеза, которые никакие антибиотики не берут. И сегодня все ученые мира ищут те способы, чтобы перевести устойчивую форму туберкулеза в возможность ее лечить нормальными антибиотиками. То же самое и с ВИЧ-инфекцией. Происходит постоянная персистенция вируса и микроб. Мы постоянно должны искать новые новые, новые методы лечения для того, чтобы успевать за тем, что происходит с генетикой этих э, вирусов и микробов. Это очень дорого стоит. Государство переспределяет средства. Не всегда можно априори определить, что будет завтра. И все те ошибки, которые у нас происходят, они происходят потому, что происходят межведомственные про проблемы. Вы заслушайте русская... Я... меня, пожалуйста. Когда стал вопрос о том, что нужно ремонтировать эти помещения и вводить сюда новые технологии, современные технологии лечения стало, стало совершенно понятно, что вот эти стены, эти площади, несмотря на то, что общественные организации внесли сюда очень много средств, уже и ремонт, э -э, и медикаменты покупались, и реконструкция но дальше уже невозможно. Должны быть современные лаборатории, которые не, невозможно развить в этих стен. Поэтому запустила э -э -э и указ президента и правительство обратило на это внимание, то есть все этим занимаются, вы не можете публикнуть кого-то в государственных структурах, что не внимательно игнорирует состояние жизни больных. Но бывают естественные проблемы. Первая главная проблема во всех странах и у нас это строительство, несовременное строительство. Строили-строили, пац, перекрытие обрушилось. Ну давайте застрелим тех, кто не рассчитал это перекрыть. Однако мы исправили. Пожалуйста, все надо Вы узнали, что Маневский сегодня в свою работу. За то, что он не сумел, значит, он как руководитель не сумел провести этот тендер. Что-то не позволило ему, как руководитель, быть достаточно опытным э, руководителем, чтобы провести этот тендер. Тоже мы подстраховали, и я э, выслушал благодарность министерству, которое тоже компенсировал этот провал. Мы резко в стране, но больные не должны страдать из-за ошибки директора. И в тот же мы компенсируем эту ситуацию. Больные никак не ущемляют. Если мы сегодня говорим, что на два месяца у нас есть медикаменты, за два месяца мы вам обещаем, что мы проведем эти тендеры, и будут новые медикаменты, и ни одного дня не будет пропуска лечения больных, значит мы обещаем за свои слова. Вот я сегодня, вице-президент Академии Украины, Хирург, который всю свою жизнь прославил им с слазем и ночами, вам говорю, что мы гарантируем, что больные не будут страдать от этого процесса. А вы мне говорите, нет, вы берете, как я должен воспринимать как оскорбление. Поэтому если мы сегодня пригласили прессу, и если я отвечаю за свои слова, значит вы, пожалуйста, вы контролируете каждый день наших действий, я лично готов с вами встречаться хоть каждый день и докладывать что мы сделали для того, чтобы отвечать за свои сегодняшние обещания. Мы открыты. Более того, мы благодарны, что вы поддержите постоянный интерес к этому вопросу. Потому что я считаю, что есть в мире три серьезные власти. Три совершенно специальности, которые определяют вообще судьбу носа любого человечества. Это в первую очередь врачи, которые стоят на службе человека, и их жизнь принадлежит больным. Это юристы, которые отвечают за социум, это журналисты, которые должны контролировать всех и все. И они являются главным контролирующим органом, ни кровь, ни сторону, ни кто остальное. Поэтому я бы сказал вам за то, что мы сегодня собрались. То мы сегодня можем четко поставить здесь ответственность каждого за каждое свои действия. Вместо того, чтобы друг друга оскорблять недоверие, давайте как просто мы четко зафиксируем то, что сегодня сказал, и будем встречаться регулярно и говорить, дорогой товарищ, ты ровно -то, месяц, неделю то-то и то-то и то-то. А как ты ответишь за эти свои слова? Ну давайте так работаем. Без оскорблений эмоции должны быть. но Эмоции должны быть творческие. Они должны э -э, помогать нам решать эти вопросы. Они должны помогать собрать все силы, средства и всю свою творчество для того, чтобы отвечать за свои слова, но не для того, чтобы вызывать угнетение, оскорбление и депрессию. Поэтому, большое, меня, друзья мои, спасибо вопрос. вам. Я думаю, что мы будем творчески работать. Давайте просто чаще встречаться.